Говорят, что татуаж бровей устарел. Якобы ему на смену пришли супернатуральные брови и ламинирование. Однако и татуаж вышел на новый уровень и может выглядеть довольно органично. Но каждый случай уникален и нужно подбирать пигмент, исходя из определенных условий и критериев, о которых я расскажу вам в этом видео. Всем привет! И сегодня в этом видео мы с вами поговорим о двух черных пигментах: Carbon Black и Iron Oxide черный. Я покажу, что это за цвета, расскажу про размер красящей молекулы, расскажу про структуру, расскажу про особенности работы и дам несколько лайфхаков, как работать и как подбирать пигменты в отношении типа кожи. Здесь вот у меня в руке семерка минеральная, черная. Здесь вот у меня в руке Carbon Black в чистом виде, который мы чаще используем для работы на глазах. И вот здесь вот один из любимых пигментов сегодня, который я использую для работы на бровях с целью уплотнения цвета. Это пигмент Absolute номер 11. Сегодня очень многие заморочились на тему того, что черный бывает только один. А я вам расскажу, давайте для начала, про пигментологию пигментов. Iron Oxide, начнем с него. Это черный цвет. Первичный порошок, который поступает к нам на производство, может быть чисто черным угольным и плотно темным коричневым, в зависимости от происхождения. Простой пример. Сейчас я просто покажу здесь вам, как ведет себя Iron Oxide. Сразу же показываю его поведение в воде. Обращаю ваше внимание, что он не растворим в воде. Его помол в данном пигменте ориентировочно около 5. Довольно-таки крупная красящая молекула. Этот пигмент магнитный, и про него очень часто говорят, что звенит на МРТ. Никакие брови, созданные минеральными пигментами, не звучат. Это все мифы. Очень много сегодня говорят о том, что минеральные пигменты краснеют через год. Сразу же проговорю простыми словами. Вот представьте простой пример. Если у вас металл лежит на берегу Индийского океана, каким он будет через год? Он заржавеет просто там. И из твердого превратится в труху. Мы работаем минеральными пигментами очень много лет. Сначала это была аква, которая тоже краснела. И наши пигменты тоже могут покраснеть при условии, если подобраны они некорректно. Тогда, когда не используются корректоры зеленого, либо не укладывается подложка с Carbon Black. Об этом, обо всем обязательно сделаю отдельное видео на эту тему. Если вам интересно, пишите большое количество комментариев, лайки. Плохих комментариев я не хочу видеть. Представьте, если у вас огромное количество красного в коже, и вы используете оксиды железа, то, конечно, через год они могут выходить через такой приятный лососевый цвет, что является, не таким уж плохим показателем. Вы просто перекрываете брови, делаете коррекцию, либо там перекрываете гибридными пигментами, и никаких проблем нет. Оксиды железа с одного щелчка удаляются неодимовыми лазерами. Вообще никаких проблем и никаких претензий нет. Рыжеватость легкая, это вообще ничего страшного нет. Хуже будет, если брови будут зелеными или же засажены синими, как вы любите об этом говорить. И Carbon Black всегда черный, тоже поступает разного помола, который мы молим домаловым для тату-мастеров, для создания гибридных бровных пигментов, которые мы используем. У Carbon Black 0,13 наночастица, она настолько мелкая, что она себя очень комфортно чувствует в коже, она может гулять. Эти пигменты очень хорошо имплантируются, у них абсолютно разные кристаллические решетки. Как он себя ведет в коже? Нерастворимый пигмент. Смотрите, какой он плотный. Чтобы сделать идеальный цвет, нужна правильная технология производства, за что я очень сильно уважаю наших технологов, потому что мы разгадали секрет приготовления данной смеси. Здесь у нас размер частицы 5, а здесь 0,13. И вот и посчитайте, во сколько раз красящая частица превосходит Iron Oxide. Carbon Black, в принципе, тоже очень хорошо удаляется неодимовым лазером. Если не плотно уложено, то, в принципе, очень хорошо светлеет и выходит в ноль, при условии, если в составе нет никаких других ингредиентов, компонентов красящих. Если мы работаем неорганическими пигментами, то штрих используется плотный, 80/20. И если мы с вами работаем гибридными пигментами, в составе которых есть Carbon Black, то штрих всегда 50/50, более рассеянный, не заглубляется. Не уплотняйте цвет, ждите проявления, и вы увидите, насколько безопасно он себя будет проявлять в процессе регенерации. Carbon Black для бровей
даст ту самую насыщенность и плотность цвету, и диоксид титана белый создаст плотность в работе с губами. Вот такой вот был простой рассказ, и сейчас еще один эксперимент с вами сделаем на яблочках. Почему я, собственно, хочу показать на яблочке? Потому что есть такая пористость, чего нет в колбочках, мы тоже это не можем рассмотреть. И здесь вы увидите, как себя ведет пигмент Iron Oxide и Carbon Black в недрах кожи. Начну я с Iron Oxide. Я набираю пигмент. И давайте сделаем первый штрих, который мы делаем с вами на коже. Смотрите, пигмент ведет себя в яблоке довольно-таки стабильно, без каких-либо диффузий, да, в соседней ткани. Это не совсем, конечно, кожа, но все-таки вы видите, как он имплантируется и на какую глубину. А теперь я убираю излишки Iron Oxide и добавляю в свою иглу Carbon Black. Давайте посмотрим, как он себя будет вести в яблочке. Обращаю ваше внимание на то, как он быстро залетает в кожу. Она довольно-таки глубокая, эта диффузия, то есть прямо растекается очень хорошо. И мы видим с вами особенности имплантирования одного и другого пигмента. Давайте я чуть-чуть снижу вольтаж и покажу вам, как на медленной скорости он будет имплантироваться в яблоко. Что я могу здесь сказать? Очень важно, когда вы работаете с гибридным пигментом, в составе которого есть Carbon Black, либо если вы используете Carbon Black в чистом виде, все ваши движения должны быть очень поверхностные, фактически как будто бы вы не касаетесь кожи, и тогда вы не будете получать вот этих вот всех расплывов цвета внутрикожно. И еще один лайфхак, когда вы работаете Carbon Black, работайте диаметром иглы 0,25. И тогда будет получаться все очень-очень красиво. Если я буду сильно давить, смотрите, он поплывет очень глубоко. Внутрикожно работать вы не должны. Во-первых, вы порвете ткань, а во-вторых, вы просто получите грязное наложение цвета, расплыву, диффузию в соседней ткани. Он имеет такое свойство брызгаться не только в глубину, но и вширь. Он распределяется во все стороны, создавая как раз-таки вот эти неблагоприятные результаты. Самый часто задаваемый вопрос в чате мастеров компании P Group – это расскажите, пожалуйста, колористику пигментов. У меня просто встречный вопрос, я хочу, чтобы вы под постом обязательно пошумели на тему того, что же для вас все-таки колористика пигментов. Сейчас на примере 4 типов кожи и клиентов я расскажу, как подбирать цвета и получать красивейшие работы, которые при заживлении будут максимально подходить к типу внешности. Итак, первый тип – это красная кожа. Клиенты, у которых присутствует огромное количество сосудов на лице. Если мы будем работать с ними минеральными пигментами, минеральные пигменты однозначно будут выходить через красный, потому что Iron Oxide выходит, меняя валентность, даже черный цвет выходит через красный. Красный тоже удаляется, но через время. Очень важный момент: красная кожа бывает тонкая, а бывает толстая. Когда мы работаем гибридными пигментами на тонкой красной коже, очень важно использовать корректоры цвета раз, в составе, чтобы был Carbon Black 2. Также можно использовать корректоры желтого и оливкового цвета для создания довольно-таки натурального оттенка, потому что если мы будем работать чистым Carbon Black или плотными, яркими, насыщенными оттенками, это может привести к выходу из кожи через холодный голубой подтон. И то, и другое считается некорректным, но в принципе найти золотую середину и подобрать цвет очень можно. Переходим к следующему вкусному клиенту. Это афроамериканки, наши дорогие и любимые. Помним о том, что выбор небольшой. Наша задача на темной коже отработать таким образом, чтобы цвет остался. И работать мы будем с вами гибридными пигментами, в составе которых есть Carbon Black. Сразу же хочу сказать о том, что бесполезно укладывать минеральные пигменты на данного клиента. Во-первых, у них очень плотная кожа и очень темный подтон. Очень важно работать плотными цветами, кроющими цветами и обязательно использовать корректоры цвета. Помним о том, что даже афро у нас девчата и мальчата имеют как холодный подтон кожи, так и теплый. Блондинки тоже бывают теплые, бывают холодные, а бывает, представьте себе блондинку,
которая с холодной оливковой кожей, при этом у нее черный, не крашеный цвет бровей. Здесь вопрос подбора цвета встает очень остро. Огромное количество миксов вы увидите тоже в каталоге, который вы заберете. Миксы, которые мы подобрали для разных типов блондинок, холодных, теплых, с теплыми волосками, с холодными волосками, с черными волосками. Это все есть в нашей презентации ниже. Давайте проговорю тонкости в работе. Во-первых, там очень много желтого, нейтральных оттенков, которые важно имплантировать плотно для того, чтобы остатки цвета были максимально яркими и насыщенными. Мой любимый микс для блондинок — это 4 минеральная плюс корректор желтый, при условии, если тонкая кожа. Если блондинка с толстой пористой кожей, то используем пигмент Shadow и можем также перекрыть оливой минеральный для создания благородного оттенка. А еще у меня на канале вышло видео по колористике. Обязательно подписывайтесь, смотрите, комментируйте. Буду очень признательна. Возрастной клиент с тонкой, с холодной кожей, а еще если там есть розация, один из самых сложнейших клиентов, которые нужно разобрать. Первое. Очень важно с такими клиентами работать короткоходными машинами. Раз. Плотно, но не глубоко укладывать цвет. Это 2. Третье. Подбирать грамотные оттенки под цвет. Первое. Бровей, собственно, если они остались, либо под цвет волос, которые они носят. И самое главное, слышать их запрос. Очень часто они говорят: нарисуй мне, дочка, брови черные такие, прям домиком, потому что они привыкли красить черной хной. Очень важно учитывать сохраненный рост бровей, выстраивать грамотные формы, натуральные, естественные, без восходящих границ, чтобы возрастную клиентку просто не испортить декоративными формами. С вами была Алена Пестова. Смотрите огромное количество уроков, которые вышли и которые еще будут выходить. Нас ждет с вами невероятное путешествие в мир перманентного макияжа. Целую вас крепенько. До скорых встреч. Пока-пока. Комментарий много, пожалуйста.